Страна Ангола. Барабан дождя. В деревне наступила засуха. Старейшины говорили: нужны сильные молитвы. Но маленький мальчик взял барабан и пошел от хижины к хижине, собирая людей вместе. Когда деревня запела одним голосом и барабан ударил в общий ритм, люди перестали ссориться и стали помогать друг другу. Ночью поднялся ветер, и пришел дождь. Мораль. Единство сильнее страха. The drum of rain. A drought came to the village. Elders said, "We need powerful prayers." But a small boy took a drum and walked from hut to hut, gathering people together. When the village sang with one voice and the drum beat a shared rhythm, quarrels ended and neighbors helped one another. That night the wind rose and rain arrived. Moral: unity is stronger than fear.